вижу в первом ряду крутой чувак Миша Захаров. А, ты здесь? Ура! Всем привет, чувачки! На сцене трэш-бэнд, джаз, ансамбль «Лабиринто». Мы играем прогрессивное дерьмо, в этом нет ничего страшного. Это скорее весело, немного странно, но весело. И сегодня мы будем играть очень долго, поэтому готовьте ваши уши. Как я понимаю, мы начинаем. А, мне было велено еще поговорить. Хорошая погода на улице, мы сейчас попробуем возродить эту погоду, воссоздать ее у нас здесь в зале. Тепло, тепло, тепло будет. Вот, я вижу преимущественно в зале мои друзья и друзья моих коллег, родных. Всех вас люблю. Надеюсь, что вы нас тоже. Ну так, хотя бы немножко. Вот, если со сцены будет вдруг идти жесткая лажа, такое бывает иногда, делайте вид, что все в порядке, потому что... Это хоть как-то нас подбодрит. Вот. Да, это правильно. Курочка ряба, курочка ряба, курочка ряба, курочка!
подвести глазки. Курочка любит вертеть своей куской. Курочка любит хорошие сказки. Петушок встает всегда самый первый. Петушок хочет быть лучше всех. Петушок любит гладить свои перья. Петушок не знает, что такое грех. Петушок знает свое дело. Петушок круче других петушков. У петушка очень мускулистое тело. У петушка нет времени на глупых ложков. У курочки есть золотое яичко, у петушка есть золотой гребешок. В курятнике это крутые вещички, в курятнике с ними ты свой чувачок. У курочки есть золотое яичко, у петушка есть золотой гребешок. В курятнике это крутые вещички, в курятнике с ними ты свой чувачок. Чак-чак-чак! Друзья, большое спасибо. Я тут вижу, шарики по залу летают. Это не мы, это сестрички привычки, причем не наши, а кого-то из зала. Что за шум? Обратите внимание,
сколько куриц сегодня в зале вместе с нами. Ой, они все куда-то убежали. Курятник закрылся, потому что курятник закрылся. Следующая композиция специально по заявкам одного человека. Песня называется «Цирк». Клоуны, дикие звери, фокусник врет, но я ему верю. Мысли о небе украл акробат, надо бы плакать, а я ему рад. Цирк-цирк-цирк! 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 Конфеты, печенье, сахар и мед. Красивая жизнь, а на зеле помет. Нечего делать, сидеть, пить и жрать. Играть, играть, играть и играть. Если свинья, твои глаза спят, а ты думаешь, видят красивую жизнь. Она так магнитит, но бьется стекло, и травы не дышат. Крысь превратились в веселые мыши. Цирк закружился, ты сбился с орбиты. Красивая жизнь на мозаику разбита. Цирк, цирк, цирк.
Вы поняли, да, кому была посвящена песня? Этому славному парнишке в красной маечке. Кстати, о маечках. В зале присутствует человек по имени Евгений. О, Евгений, прошу вас на сцену. Поаплодируйте этому чуваку. Дело в том, что он всех уделал. И выиграл у нас в конкурсе репостов. Вот такую вот маечку. И он с нами остается на сцене, чтобы плясать под песню «Время», например. Как хочешь. Твоих шагов назад. Время жестоко идет вперед, ведет свой жестокий парад. Время не знает ни любви, ни друзей, бесконечно идет в никуда. Время на время ничего не берет, время берет навсегда. We'll be right back.
смеется, показывая свою силу и власть. Ты боишься его, пугает оно, с ним так легко пропасть. Но время не зло, нам повезло, но помнит о тебе. Время говорит, настало время не думать обо мне. Чай, кровь кипит, и я ненавижу ждать. Хочется встать, хочется идти, хочется бежать. Медали минут берут свое, но есть один секрет. Время жестоко, время летит, скажи, времени нет. Вау! И времени нет. Вау! Скажи, времени нет. Вау! Скажи, времени нет. Спасибо, ребята. И девчата, кстати, тоже. Сейчас мы сыграем очень серьезную песню. Если я все правильно просчитал, то эта песня написана по мотивам мультсериала, правильно? Да. Все наверняка в детстве смотрели мультсериал «Червячок Джимми». И там был самый главный злодей. Я слышал уже из зала, кто-то правильно назвал его имя и фамилию. Да, зовут его Психо, фамилия Ворон. В общем, для всех вас, уничтожайте психо-воронов в своих душах. Вот. Ворон, борец за идею. Легко дам я фору любому злодею. В моих когтях яд, а крылья из стали. Я клювом бью в глазик, а жалю словами. Мой король Люцифер, инфернальный чувак.
прыгтел мастер, и на счастье мастака я покинул свой дом, свой разум и свой свитер. Я психоворон, я бомж и я пидор. Город устал и пропах мочевиной, как художник, проткнувший кисточкой свою картину. Он портит все то, что когда-то вознес рекой кислоты и травой папирос. Но я знаю, как быть, ведь я не согласный. Разбужу в соседях страх, став злым и опасным. Кто против меня, того растерзаю, ведь я психоворон. Я плавал, я знаю. Он психоворон, он спит, но не крепко. Нервы, как прутья, заперли в клетку. Тело его и трезвость сознания, в них все дерьмо его начинаний. Я на гитаре играю пока, а он где-то рядом сложил два крыла. Любую секунду он выйдет извне. Не страшно, что ворон ночует во мне. Спасибо большое. На каждого психоворона найдется свой дятел. Вот он. We'll be right back.
дятла сегодня хороший улов. Дятел избавится сну от глистов. Час за часом бодро и смело он будет лечить ее бедное тело. Всех паразитов порубит с плеча. Я тоже хочу такого врача. Дятел, исцели мою душу. Дятел, дятел, ты мне нужен. Дятел! И смех, и грех, и в сласть, и в слезы. Дятел ковыряет в носу березы. С пинцетом в крыле и бутылкой водки он залезает в ее носоглотку. Дятел, ты лезешь в полный отстой. Дятел, ты смело кидаешься в бой. Сделай меня немного сильнее. Избавь меня от слез и соплей. Дятел! Опилки рвутся перья, дятел трахает деревья. Немного огня и немного порнухи. Дятлу не избежать групповухи. Дятел, ты посланец извне. Мы все нуждаемся в тебе. Избавь нас всех от глубокой идей. Ёбни в мозг всех людей. Спасибо большое, друзья. Очень приятно, когда вы радуетесь. Потому что, когда вы радуетесь, мы тоже радуемся. Нам хорошо. Полчаса до рейса, полчаса до рейса. Следующая песня тоже написана по определенным мотивам. На этот раз книги Войновича о похождениях Ивана Чонкина, но песня не про Ивана Чонкина, а про персонажа, который мечтал изменить мир, но не все у него, правда, получилось.
Песня называется «Кузьма Матвеевич Гладышев». Гладышев верит в поговорот дерьма в природе. Кузьма Матвеевич Гладышев живет своей верой, и плевать он хотел на то, что в моде. Кузьма Матвеевич Гладышев хранит у дома землю в горшках и банках. Кузьма Матвеевич Гладышев видел, как лошадь подправляет танком. Гладышев! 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 Гладышев знает толк в настоящем богатстве. Кузьма Матвеевич Гладышев лучше жить, измеряет доходы в государстве. Кузьма Матвеевич Гладышев мечтает скрестить помидоры с картофелем. Кузьме Матвеевичу Гладышеву все говорят, что так нельзя, но ему пофигу. Гладышев? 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 Выращивает пукс, это такое растение. Кузьма Матвеевич Гладышев прочитал много книг, он считает себя гением. У Кузьмы Матвеевича Гладышева есть жена Афродита и дети. Кузьма Матвеевич Гладышев написал письмо Сталину, но тот ему не ответил. Сталин! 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 Сталин, ответь! Эй, Сталин! We'll be right back.
преддверии чемпионата мира. Спасибо, кстати, друзья. Сейчас будет очень волнительный момент, потому что мы будем играть новую песню, которую мы еще абсолютно не умеем играть, но мы будем ее играть, и это неспроста. Песня посвящается каждому из вас, о каждом идет речь в этой песне. Песня называется «Пуговка». Как будто бы кто-то ее слышал. Рубашка, как плотина, сдерживает жир. Я маленькая пуговка, солдат и командир. Левой и правой рубашечки края при всеми-всеми силами сдерживаю я. В обиду вас не дам. Пусть враг наружу рвется, а ткань трещит по швам. Мы будем до последнего держать свои посты, чтоб каждого заветные исполнились мечты. Я маленькая пуговка, я ниже тишины. Последние две вечности мне снятся только сны. Но я прекрасно знаю, что миру я нужна, что на моих сестричках вся держится земля. Спасибо большое. Поздравляем вас с премьерой песни. А теперь наша любимая психоделика. Видите, экран погас. А, нет, я вас обманул. Нет, но я же правильно. Сейчас по... А, у нас...
Волшебник там сидит в углу. Да, с Цуко. Скот. Мы играем дальше. Thank you.